Если у вас есть песочные часы, барьер, экзаут, флэш, то байтите на себя врага, особенно если это последний файт. Что я имею в виду? Вот в моей, например, игре был Ноктюрн. Он довольно-таки был расфиженный. И я знал, что он влетает из-за разряда «вижу цель, не вижу преград». Как вы видите, я специально увидел, что за мной идет Ирка. И я специально вышел на мид, потому что, скорее всего, Ноктюрн либо в верхнем, либо в нижнем лесу, и оттуда он может ультануть. Даже если он не ультанет, то это все равно хороший байт. И как только он ультует в меня, я использую песочки. И получается, что Ноктюрн умер за песочные часы. Понятно, что, возможно, мы бы и так выиграли эту игру с этой Иркой, но с помощью этого мува мы закончили ее на 5 минут раньше. А там могло бы что-то случиться, кто-то тильтануть. В общем, чем меньше идет игра, тем лучше. Примерно по такой же схеме можно забайтить и Мастера, и Ясула, и любых других чемпионов. Самое главное, чтобы сзади вас был кто-то. Можно и с песочками, и с экзаутом. Например, с помощью флеша можно Мальфита какого-нибудь забайтить, то есть вы типа стоите отдельно. И как только он ультует вас, вы флешаетесь, и он просто умирает. Особенно актуально, если Мальфит АП. Барьером можно, например, забайтить под башней. Например, вы стоите на миде, вас лесник начинает гангать вражеский. У вас остается примерно 20-30 хп, вы забегаете под башню. Лесник думает, что вот осталось 2 автоатаки, вас убить, играет в вас, а вы барьер прожимаете. Что-то типа такого. Если сыграть очень грамотно, можно и двоих убить, а так обычно это изи килл лесника. Так что байтите врагов в невыгодную ситуацию, самое главное, чтобы за вами была команда. И спасибо большое за вашу поддержку, теплые слова, мне очень приятно. Читаю каждый комментарий, у меня на этом все. Удачи!